Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Палає на землі стратегічний бомбардувальник Ту 22 М3 в Іркутській області. Літак Ту 22 М3 постійно застосовується під час масованих ракетних ударів по Україні, починаючи з лютого 2022 року. Він має різноманітне озброєння, включно з надзвуковими ракетами Х 22 та Х 32 Вартість виробництва одного літака оцінюється в 40 мільйонів доларів, але така оцінка є приблизною через те, що він є на озброєнні тільки в Росії, яка давно не випускала такі літаки. Максимальна швидкість 2300 км на годину. Практична стеля тисяч 300 кілометрів, максимальне бойове навантаження двадцять чотири кілограмів. Похіжир на цілі мінусанулась або мінусанули. В той же час на аеродромі в той час був Патрушев та двійник Путіна. Осколоками посікло їхній джет. Пишуть, що двійника Путіна госпіталізували. Серце не витримало вибухів та ляку. Патрошев шокований паралельно з цим За дві години до візиту на аеродром на Путіна здійснили замах. Ось що пише опозиційний російський телеграм-канал. На Путіна готовилася покушення. Інформацію о покушенні нам сообщилі проверенных источников ФСБ. По их словам, президента хотели застрелить или взорвать во время одного из публичных мероприятий с его участием. Готовили покушение на съемной квартире в одном из районов Москвы. Там они собрали взрывчатку, две снайперские винтовки и несколько единиц автоматического оружия. Там же была пресечена попытка покушения, рассказал один из наших собеседников. По словам другого, покушение готовили двое, активный участник одной из правых радикальных группировок и офицер ВСРФ. Преступников удалось вычислить благодаря сотрудничеству ФСО. Он был в дружеских отношениях с одним из злоумышленников, а через него они пытались подобраться ближе к Владимиру Владимировичу. Оба участника возможного покушения были ликвидированы при попытке задержания, так как пытались оказать сопротивление. Сотрудникам ФСО, который раскрыл преступный замысел, проводятся следственные действия. В квартире, которую сняли, найден дневник радикала. Там он писал, что президент якобы не справляется со своими обязанностями. Пустил украинскую армию в Курскую область, якобы пустит дальше. Россия в результате раз распадется на несколько частей и потеряет территории. При этом военный, который участвовал в подготовке покушения, неоднократно критиковал Путина за то, что назначенный президентом Андрей Белоусов преследует опытных генералов, устраивает беспредел и не дает никому жить. В записках преступников есть несколько имен высокопоставленных военных, часть которых сейчас находится под арестом, по этому вопросу ведутся следственные действия. В ФСБ отмечают, скорее всего, за злоумышленниками стоял кто-то влиятельный. Человек или группа людей, которые хотят дестабилизации ситуации в России ради своих интересов. Так ли это пока сложно точно сказать в связи с ликвидацией преступников. Но силовики обещают найти всех причастных. Официальную информацию решили не сообщать, чтобы не будоражить общество, которому и так сейчас сложно. Редакция канала не несет ответственности за высловливание окремых политологов, політиків, экспертов и анонимных телеграм-каналов. Голова у кожного своя, выставка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!